После перенесенной простуды и после выписки особенно важно, чтобы не было затяжных болезней с кашлем, соплями, больным горлом, которые могут перерасти в хронические заболевания. Важно делать такой оздоровительный комплекс, который будет отводить грязную лимфу, которая содержит остатки вирусов, бактерий и метаболитов. Важным является отечность подключичных зон. Здесь я тоже диагностирую, что зоны стали менее отечные, то есть я вижу уже ключицы достаточно явно. И под ними тоже была болезненность, и можно посмотреть с правой и с левой стороны, насколько она стала по-разному. Далее я смотрю под нижнечелюстные зоны, они тоже стали менее отечные, и с ними тоже работаем.